У цього випуску лабораторія Сінево. Сінево аналізи це просто вітаю. Це програма Сімейний Лікар. І сьогодні на прийомі в лікаря Олександра Іванова Наталія з сином Антоном. Учені всього світу працюють над створенням штучної підшлункової залози. кажуть, що тоді мільйони хворих на діабет зможуть обходитися без постійних ін'єкцій інсуліну. Але зараз життя таких дітей, як Антон, повністю залежить від уколів і чітко розпланованого ритму життя. Расскажите, а чьи в роду были такие захворювания вашего? Я не знаю, считать или нет, что мама моя уже к 70 годам ей поставили диагноз второго типа. Когда Антоше исполнился годик, нам сделали урологическую операцию. Пластика? Это была угу. пластическая операция, она не вышла. И в итоге мы нам сделали 7 операций. После 4 операций по урологии нам поставили диагноз Шитака. диабет. Угу. Да. Ну, Знаете, как вы побачили початок хороби? Он начал много пить, причем это была зима, это было перед Новым годом. Он был все время тепло одет. И я не сразу заметила, что он очень похудел. Угу. То есть он постоянно в носочках, в кофточках. Потом я заметила, что он очень похудел. Но... И он постоянно хотел есть. Мы очень с бабушкой радовались, мы его пичкали едой, мы наоборот считали, что он такой худой и хочет кушать и как это здорово, а он очень много пил и худел. Я как-то сообразила, что что-то здесь не то, нужно сдать анализ на сахар. Это как раз было промеж операционным да? Включением, да. Потому да. что да. не были да. там. Да. Мы там делали анализы, и каждый раз нам... у нас был Цигара. нормальный сахар, а вы на холодный желудок. Угу. Вот. Этот раз мы сделали, у нас был сахар 7, нас тут же э, в поликлинике вызвали скорую и нас забрали в больницу. И уже в больнице мы приехали, был сахар 27. Как нам сказали, нам повезло, то есть никому не... У нас буквально только что был сахар 4. Так, mm -hmm. да, только ж 4, но ми перекусили І зараз у нас все хорошо. Дуже добре. Ми да. попали в лікарню, Слава Богу, без коми, без реанімації. От цим діагнозом це все стосується діабету першого типу, яким швидше за все хворіють діти. Для дорослих більш типовий діабет другого типу про який ми зараз поспілкуємося в лабораторії. Здоров'я спонсор цього випуску. Лабораторія Сінево. Сінево аналізи це просто. За статистикою ВООЗ, від ожиріння страждає 1 мільярд 600 мільйонів людей, а це 60 70 населення земної кулі. Ожиріння це не просто неможливість придбати красивий одяг чи подорожувати літаком. Це постійні психологічні проблеми, осуд і насмішки, втрата роботи, розлад у сім'ях. Але головне зайві кілограми, що людина змушена носити на собі, руйнують повністю її здоров'я. Лікарі кажуть, що наслідки ожиріння стають дедалі вагомішими. Основной показатель, по которому мы ориентируемся для того, чтобы диагностировать, это индекс массы тела. Это 25-29 избыток и выше 30 и равен 30 – это ожирение. Это повод для исследования. Отже, только благодаря современным лабораторным исследованиям лекарь получает полную информацию про стан своего пациента. Какие анализы можно сделать в лаборатории Синево и насколько эта процедура будет комфортной для пациента? Давайте посмотрим. Лабораторные исследования включают в себя следующий комплекс: это сахар крови. Сахар крови должен быть не выше 5,6. Гликированный гемоглобин. Уровень должен быть ниже 5,5. 5,5-6,4 говорит о преддиабете. Выше или равен 6,5 говорит о сахарном диабете. Уровень цареактивного белка. Он отражает воспалительную реакцию в сосудах и в мелких сосудах. Необходимо сделать липидограмму. Это атерогенная наслойка организма. Это будущий атеросклероз. И оценить уровень триглицеридов и уровень липопротеидов высокой плотности. Первые должны быть повышены, последние должны быть снижены. И обязательный показатель – оценка инсулинорезистентности. Это индекс ХОМА, включающий в себя глюкозу, инсулин, деленная на 22,5. Если данный показатель выше 2,5, то мы можем говорить о метаболическом нездоровье худых и о метаболическом проблеме у избыточного веса. Хочу акцентировать ваше внимание: данные показатели не будут написаны на лице. Это показатели исключительно лабораторные, и поэтому необходимо прийти и э, пройти лабораторное обследование. Чтобы спростить эту процедуру и заощадить час хворого и его близких, в лаборатории Синево введено онлайн-запись на анализы. Слід за обрати зручний час и место процедуры, зазначить это на сайте лаборатории и вчасно прийти на процедуру. Результаты анализов можно будет отримати электронной почтой. Также на сайте лаборатории есть опция «Особистый кабинет», где зберігатимуться результаты всех ваших исследований. В последнее время широко и много говорят о феномене метаболической памяти. Это так называемая гликемическая память. И часто пациент с сахарным диабетом, уже выявленным с прекрасной компенсацией в данный момент, внезапно э, получает отслойку сетчатки. С чем это может быть связано? Феномен метаболической памяти э, ⁇ это то, что помнит организм до того, как он вошел в возможную компенсацию. Это предыдущий период порядка 10 лет. И если в этот период пациент или... Человек, который не знал о своем диабете, так как диабет бывает, течет из-под в течение 7 лет, при этом только избыточный вес имеет пациент. В это время развиваются уже события, происходит изменение генома, не последовательность ДНК меняется, а укладка. Происходят сдвиги эпигеномные. И то, что должно спать, как я говорю, это как молчание ягнят. Должно спати, але перестають спати і починають акцентировать своє внимание і починають розвиватися. Зверніть увагу, якщо у вас надлишкова вага співвідношення об'єму талії до об'єму стегон більш як 0,85 у жінок та 0,9 у чоловіків, або ви просто націлені на довге і здорове життя, слід оцінити метаболічні процеси у вашому організмі, зробити ліпідограму, аналізи на рівень цукру в крові та глікований гемоглобін. Спонсор этого выпуска – лаборатория Синево. Синево. Анализы – это просто. Я не, я не верила. Когда ко мне пришли со шприцом инсулина, я я не разрешала уколоть. Пока, конечно, доктор со мной не поговорил. Замечательный доктор нам попался. Она со мной побеседовала, сказала, что иначе нельзя. Вот, и нам укололи инсулин. Я, Конечно, это было ужасно. Стресс, шок. Мы ведем такую политику. Он не, не зацикливается на этой болезни. Правильно. Мы не говорим об этом. Да, а вот это... Абсолютно. Отлично. Мы обсуждаем только то, что нас сейчас интересует. Нет, плевать на то, что у меня диабет. Я просто обычный человек. Только с болезнью. Дуже добрый, Антон. Так и я. Ты пометаешь, как ты заходил? Э, не. Нет. Ты уже пометаешь, что ты живешь просто лики, да? И трошки следкуешь за своим ежем, так? Да. – А Що ти любиш з їжі зараз? Ну, кашку буває. А що тобі подобається з того, що ти їш? – Чорний хліб. Чорний хліб. Який з тостера? чи такий? Свіженький? Такий, свіженький. Зрозуміло. А якісь бажаннячка є щось таке, от таке поїсти, що не дуже потрібно тобі? Ну, я їм то, що готовить мама. Ну, правильно, це корисно, це для тебе необхідно. Але хочеться щось такого ще такого? Я такого. Шоколадку хочу. Шоколадку. шоколадку да знайомтеся. Це медичний консультант компанії Чорнична паста лікбері, пані Світлана Зубань. Вітаю вас у нашій студії. Знаю, що українські науковці придумали засіб для профілактики діабету, якого ніде в світі немає. І це дійсно справжній дар природи, оскільки цей продукт повністю з натуральної речовини чорниці, яка власне росте в українських лісах. Чернічна паста це унікальний продукт, розроблений і внідрова нашими українськими учеными, зготовлений по інноваційній технології, яка не має совершенно аналога в світу, яка натурально совершенно не содержать води, сахара, стабілізаторів і консервантів. Кому рекомендуєте вживати чорничну пасту? Вы знаете, пасту рекомендую э, употреблять всем людям, от мала до велика. Сейчас наша аудитория – это люди, которые страдают сахарным диабетом первого и второго типа. Но не только потому, что с... черничная паста понижает и стабилизирует уровень сахара в крови, а прежде всего потому, что она борется со осложнениями, профилактизирует их. Я говорю и о заболеваниях сердечно-сосудистой системы, желудочно-кишечного тракта. Скажите, а цей продукт Министерство?

позиционировали торговую марку «Лигдери» – черничная, брусничная и журавлина паста. На региональном этапе победили все три вида продукции торговой марки «Лигдери» по э, основным критериям основные критерии предполагали сбор документов и масса различных сертификатов, подтверждающих высокотехнологическое производство данного продукта и качество самого продукта непосредственно на государственном уровне победила именно черничная паста торговой марки Лигбери, так как является наиболее оптимальным, сбалансированным и востребованным на отечественном рынке, а также интересным для зарубежных партнеров. Эта паста предполагает э, э, повышение зрения и массу профилактики различных заболеваний. Это продукт, который способствует оздоровлению нации. Продукт, который необходим для растущих и выздоравливающих жителей и Европы, и, естественно, нашей Украины. Кстати, сырье собрано из экологически чистых районов Украины. У меня муж болен сахарным диабетом. Я, конечно же, заинтересовалась. Я подъехала на фирму, поговорила с консультантами, посмотрела их продукцию, их документацию. И как бы вот меня это убедило. Решила приобрести для мужа эту фазу. Сахарный диабет у него был на уровне 16. Вот. А когда мы, в общем, начали ее принимать, то у него улучшились немножко результаты. То есть сахар упал в крови, и он стал себя лучше чувствовать. Скажите, что спостерегаете вы за самопочуттям хворых на диабет, которые вживают? Черничную пасту. Обязательно. У нас существует в компании консультационный центр. Мы не просто сопровождаем прием продукции, мы консультируем. Порой это не касается черничной пасты, это и рекомендации по правильному питанию, по умеренным физическим нагрузкам. Не секрет же, что это не панацея от всех бед. Люди принимают сахаропонижающие препараты. И вот именно здесь, когда человек начинает принимать черничную пасту, появляется возможность уменьшить дозировки сахаропонижающих, препаратов и избежать вот тех осложнений, о которых мы говорили. Киевлянин, 62 года. Когда он обратился, у него сахара в крови были 13 единиц. При применении пасты, соблюдении режима, труда, отдыха, правильного питания. Мы достигли просто позитивного, потрясающего результата, работая в тандеме. Сахара опустились до пяти с половиной единиц. Человек чувствует себя просто прекрасно. Есть очень много детей, которые употребляют черничную пасту, страдают сахарным диабетом первого типа. Не секрет, что э, уровень глюкозы в крови корректируется инсулином, и никуда от этого не деться. Но давайте думать о будущем детей. Мы занимаемся профилактикой сердечно-сосудистых заболеваний. Мы укрепляем иммунитет и, тем самым делая детей более здоровыми и счастливыми. Не только черничная паста поможет справиться с вирусными и микробными заболеваниями. Здесь бы хотелось выделить брусничную пасту. У нее эти действия ярко выражены, и это подтверждает институт микробиологии. Наши детки, особенно до 6 лет, очень часто болеют. Это укрепит их иммунитет. Черничная паста очень хорошо работает с зрительной системой. Дети работают за компьютером, обучаются. Это очень негативно влияет на зрительную систему. Это хорошая профилактика миопии. Вы говорите, что ваша компания надает консультации, то расскажите нашим глядачам, как можно ее достать. Консультацию можно получить, приехав к нам или ознакомившись с сайтом, увидеть номера телефонов. Все консультации бесплатные, от первой ложки и до достижения позитивного результата. Ну а скажите, абсолютно здоровье людини можно вживать? И черный, можно, черный, и паста? нужно. И я всегда призываю заниматься профилактикой и принимать, чтобы чувствовать себя хорошо и бодро. Дякую вам за корисну та цікаву информацию. Расскажите, Наталья, будь ласка, як изменилось життя у вас в доме? Я не могу его оставить ни на секунду. То есть постоянный контроль. Мы постоянно проверяем сахар, больше, меньше. Конечно, сейчас уже мы болеем четвертый год. Я просыпаюсь два раза ночью. Я постоянно с ним. Мы не можем расстаться ни на минуту. Кто еще поддерживает вас в семье? Боят. Да, у нас есть. Конечно, друзья, угу. родственники. И все так вот потребно организовывать, чтобы. Да, да. Мы, пост мы каждый вечер ложимся спать и планируем свой день. Угу. По обговариваем, как мы будем завтра жить, что мы будем делать. Разумеется, Наталья, действительно потребно давать и ответственности Антону. По домашніх вправах, по якихось завданнях, там, сходити, може, до магазину. Ти ж це будеш робити, правильно? Тобі це цікаво буде? Я стараюсь, я стараюсь. Звісно, для мене це страшновато, але да. Ну, да, ну, я, я стараюсь. стараюсь. І в магазин вже відпускала і угу. раз, вот, недалеко. Ну так, да, ну, це потрібно, щоб які, взагалі були якісь його активні такі обов'язки. А чим ти ще займаєшся? На комп'ютері граю, А еще кружок а какой еще есть у тебя театральный Театральный. очень удобно. Да. То есть выступы перед людьми для тебя не есть проблема. Нет, это в моей первом школе, там занятия идут в закрытом классе, парты убирают и мы там занимаемся, играем. Ну, разумеется. А вы ви будете выступать когда-нибудь перед э, публикой? Думаю, вот, э, нет, сказку на новый год. Че, багато стрессов бывает у Антона при навчании, при работе в студии театральной? Безусловно, безусловно. Самый тяжелый период у меня настал, это когда мы пошли в школу. То есть и учительница, да, которая... И стресс, и учительница которая... Да, учитель... и и учительница, И ты бачу, когда ты его вот турбуешься, сахара трохи изменяются, да. не трохи, а дуже сильно да. изменяются. Да, да, естественно, когда он переживает, сахара поднимается, и домой мы иногда приходим... З большими сахарами, навіть очень большими сахарами. Це стосується ж не тільки Антона, взагалі діточки зараз з дуже раннього віку вони мають клопіти. Навіть в садочок проходять кастинг, да. в школу, це дуже... да. да, всюди якісь випробування, і це все викликає дуже великі зміни сахарів, да. тому дуже велика опасність захворіти діточкам. На жаль, саме за цих переживань Немає необхідності, все ж таки терпіти стреси. Я думаю, батькам взагалі потрібно діточкам допомагати. Боротися зі стресом, да. якщо да, не, не, не виходить в сім'ї, то можна навіть звертатися до фахівців, тому да. що даром стреси не проходять. Вони постійно вилазять, на жаль. Я лежать. даже хотела, доктор, спросить у вас вот такой вот вопрос. Если мы знаем, что может быть сегодня стрессовая ситуация, это может быть экзамен, выступление, можно мне дать Антону какую-то таблетку успокоительную? Не почувствует он себя, у нас кодовое слово «вялый». Мама, mm -hmm. я вялый, мне mm -hmm. нужно съесть сладкое. Не испугается mm -hmm. ли он? Сразу как я сказать какие-то погулочки я не стану. Почему? Потребно подобрать оптимальный способ допомоги. Я діточкам рекомендую якісь відвари, припустимо mm -hmm. ту саму Мелісу з валір'яною, mm -hmm. робити дуже легенький розчин, там mm -hmm. чайну ложечку на 100 mm -hmm. мл mm -hmm. кип'ятку. і пробувати давати з чайної ложечки і не mm -hmm. перед самим екзаменом та перед... спочатку проекспериментувати. проекспериментувати до того просто якісь там маленькі турботи по дому. Дайте подивитися, чи немає в'ялісті. Mm -hmm. да? mm -hmm. А є такі таблетки, то наприклад, там. Виділяються інсуліни, сахар піднімають? Взагалі-то є такі ліки. Але це потрібно вирішувати, я так вважаю, після 12 років, коли тобі буде, можна підбирати. Поки що необхідно все ж таки робити те. Я не кажу лікування, ту допомогу, яку ти отримуєш зараз. Скоро новорічні свята. Так. Ти любиш Так. Лік, новий рік святого Миколая? Я Виколая. вже чекаю. Чекаєш? Дуже це любиш? Та да. від святого Миколайчика від нашої передачі, ось тобі подаруночок. Тримай. Це дуже цікавий дослід. Спасибо. На здоров'ячка. а вам я бажаю більш давати Антону можливості проявляти свої спроможності, свої сили і по дому, і по життю. Йому це буде дос наснага. На думку вчених, материнське молоко не тільки зміцнює імунітет дитини, а й захищає її від майбутнього ожиріння та його наслідків. Зокрема, діабету не забувайте, що здоров'я людини закладається ще під час зачаття пологів та першого року життя. Це була програма Сімейний лікар. Побачимо.